Добрый день, ваши дорогие друзья. Добрый день. Приветствуем вас сегодня на празднике. На празднике словацком, на празднике российском, на празднике Дне Победы. Поздравляю вас с большим праздником. Это праздник со слезами на глазах, говорят у нас в России. Это праздник гордости, это праздник уважения, это праздник дань наша всем людям, которые погибли, освобождая Россию, Европу и конкретно Словакию. В Словакии похоронено 63 518 бойцов Красной Армии. Сегодня мы им отдадим дань памяти. Личная память героям, которые отдали жизнь за освобождение Словакии, а нам, молодым, старшей генерации, много здоровья, много сил для того, чтобы нести историческую правду и не искажать ее, не позволять, чтобы переписывали историю. Сегодня я желаю это каждому из нас, стоять за своим, что правда за нами, историческое решение было, есть и остается одним. Красная Армия освободила Словакию, освободила Кошице. Спасибо вам большое, милые друзья, уважаемые товарищи, за вашу поддержку, за вашу работу, за вашу искренность и душевность при сохранении исторической памяти. Всем вам здоровья, счастья и успехов. С Днем Победы! С Днем Победы! Предоставляется слово Монике Гергелевой, председателю Союза протифашистических бойовников, звезду протифашистических бойовников Кошице. Пожалуйста. Дякуем вельми пекне. Všetkým by som sa vám chcela poďakovať za vašu odvahu, že ste ju práve v týchto časoch, kedy je skúšaná, našli a zišli sme sa tu. A je mi trošku ľúto, že mesta neoslavujú, že ľudia sa netešia, že neoslavujeme ten mier, lebo keď si zoberieme tých 76 rokov naspäť, tak človek, keď sa vžije do tých ľudí, ako musel sa oslavovať ten mier, tak je mi ľúto, že si nevážime. Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас. Но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя. Омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят. Пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно. Кровь наших матерей. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны. Горькие стоны, памяти павших, будьте достойны, вечно достойны. Люди, пока ваши сердца бьют, си памятайте, какой ценой было выбоеванное счастье, просим вас, памятайте. Песнь, которую спеваете, си памятайте. Pretože oni ju už nikdy nezaspievajú. Pamätajte. Svojim deťom porozprávajte o nich, aby si zapamätali. Deťom vašich detí porozprávajte o nich, aby si tiež zapamätali. Thank you.
Спасибо большое. Объявляется возложение цветов. Папа, не мой. Брата, брата,
Стою